Глаза ясные, как синее небо. Знак контрактора. Того, кому повелитель духов ветра дал силу всех своих ветров. Печать ветра. Да-да-да, можно и выпить. Опаздывает. Сильно опаздывает. Чтоб его. Что он делает? Сестра Аяна, что-то не так? Нет, ничего. Он прибыл. Казума! О, Казума, присаживайся здесь. Извините за опоздание. Не беспокойся, это мне нужно было сообщить тебе раньше. Хотя представлять незачем. Это Ягами Казума, тот, кто сильно посодействовал в разрешении инцидента с кланом Фуга. Ведь он опоздал, да, Рё? С возвращением, брат! Выпить хочешь? Жажда не мучает. А покушать? Не голоден я. Чего ты? Опоздал и еще выпендриваешься. Не стой на пути. Ты? Эпизод 5. Тот, кто отверг ее сомнения. Если не ошибаюсь, ты Огами. Огами Мисао, мне велено обслуживать вас. Просите что угодно. Даже ночь любви? Если вы того желаете. Ах ты сволочь! Это уже слишком. Я не позволю и пальцем ее тронуть. Мисао, ты тоже хороша. Чего ради ты ему отдаться собралась? Довольно жестокие слова, эй. Госпожа Аяна, не будьте столь строги, пожалуйста. Сегодня мы празднуем разрешение инцидента с кланом Фуга. К тому же, господин Казума отомстил за моего брата. Если я могу отплатить своим телом, пусть будет так. Он уже получил плату за свою работу. Ты не должна благодарить его. Именно, твоя благодарность ни к чему. Да и в смерти ее брата. Наполовину виновен я. Что ты имеешь в виду? Да, так я и убил Рюя, но перед этим я вырубил его. Рюя просто добил обездвиженного Такия. Хотя исход был бы одинаков, если бы Такия мог двигаться. Поэтому ты можешь без колебаний использовать то, что прячешь в рукаве.
Брат! Казума! Эй, ответь! Казума! Довольно? Отец, не смотри просто так, сделай что-нибудь. Казума? Ну? Если ты этого не сделаешь, Мисао будет наказана по всей строгости наших законов. Масаюки, она твоя дочь, дело за тобой. Да, как члену Каннаги ей должно быть известно о наказании за подобный проступок. В наказании надобности нет. На деле опасности совершенно не было. Раз ты так считаешь, причин для наказания нет. Однако я не могу оставить произошедшее без внимания. Мисао, ты под домашним арестом. Почему? Почему мой брат должен был умереть? Потому что он был слаб. Брат? Казума! Ты хоть понимаешь, что говоришь? Что за жестокость? Сам-то, обретя силу, забыл, каково слабым быть? Пошел я, оставаться больше незачем. Похоже, принцесса сегодня не в настроении. Того придурка она просто уничтожила. Что-то сказали? Аяна-тян, это из-за парня, верно? Юкари, что ты говоришь ни с того ни с сего? Неужели в точку? Быть такого не может. Чего так напрягаться-то? Как он выглядит? Сказала же! Сдавайся лучше. Такие новости Юкари ни за что не упустит. Именно. Сказала же, ничего подобного. Как всегда, плещешь энергией. Казума? Казума? Может быть... Хорошо быть энергичным, но энергию можно и в нужное русло направить. Это место? Скажи, Казума, это твоя девушка? Такого быть не может, Кирика. Просто родственница. А, ясно. Тогда почему она злится? Да она всегда злится. Что ты сказал? Аяно, в таких местах детям делать нечего. Наверное, тяжело любить такого, как он. Все же неожиданно. Не думала, что Аяна нравятся такие. И о чем вы говорите? Как о чем? О парне Аяна-тян. Но, похоже, это неразделенная любовь. Ничего подобного! Зачем мне этот кретин? Его я ненавижу больше всех на свете! Почему же ты злишься? Ну так это... В любом случае, не люблю я его. Точно, о важном деле вспомнила. Поспешу, увидимся позже. И убежала. Убежала. Кстати, что думаешь об их отношениях? Неужели она не догадывается о собственных чувствах? Если это так, у нее серьезные проблемы. Так это Шаяну. Верно. Чувствую, назревать что-то интересное. Твоя правда. Боже, с чего Юкари и Нанасе сделали такие выводы? Кто вообще влюбится в такого? Да и это Казума во всем виноват. Что он там делал? Почему с той женщиной? Чем они занимались? Постой-ка, почему в отеле? Чем? Что? Блин, куда попёрся этот дурак? Да, что такое, сестра Аяно? Бегом ко мне. Да. Быстро сказала. Во всем городе отыскать брата невозможно.
Маги огня, в отличие от магов ветра, как брат, не сильны в выслеживании. Перестань ныть, как девчонка. Если подумать, зачем ты вытащила меня, если могла просто позвонить брату? Не могу я так сделать. С чего мне с ним разговаривать? Сестра, давай передохнем. Да и пить хочется. Не время для этого. Сестра, я нашел брата. А почему мы прячемся? Не волнуйся об этом. Похоже, он один. Кто-то был с ним? Не совсем так. Но, похоже, он ждет кого-то. Кого же? Пришла. Красивая. Так это ж Мисао. И правда, Мисао-сан. Свидание, что ли? Сестра? Ну-ка, идем. Да. Сестра, нас заметят. Глупости не болтай. Неважно, что тебе кажется, не свидание это, а мы как преследователи. У меня нет никаких грязных мыслей. Что-то не так, господин Казума? Ничего. Сюда. Опять это место. Все еще хочешь продолжить, сестра? Так далеко зашли. Отступать нельзя. Пошли уже. Брат! Сестра, дальше не... Этот... Сестра? Это... Сестра. В таком месте. В таком месте. Не прощу! Успокойся, пожалуйста, сестра! Кампанелла, значит. Не подходит? Нет, просто есть отели и получше. Что ж, удачного дня. Такое даже ему не выдержать. Что это ты делаешь? Госпожа Аяна? Господин Рен? Прошу простить мне наглость. Но вы вовремя. Хочу вручить вам труп. Труп? Мисао, неужели ты думаешь, что таким способом сможешь убить Казуму? Как же? Быть не может. Натворили же вы делов. Бесполезно. О снайпере на крыше я тоже позаботился. Что ты сказал? Ну, идея-то неплохая. Оружие сильнее, чем твоя магия. Только огневой мощи не хватило.
Ты изменилась, Мисао. Или я изменил тебя? Изменилась? Что ты обо мне знаешь, чтобы судить? Так-то да. Пора бы вам уже прекратить. Мисао, пойдешь со мной. Объяснишь все главе клана. Стой! Сестра! 10 лет, значит. Долго. Достаточно, Мисао. От меня тебе не скрыться. Я не сделала ничего, чтобы вы меня преследовали. Госпожа Аяно, дурой не прикидывайся, будто ты не знаешь, что ты сделала. Но наем вооруженных людей для убийства. Для члена Канаги это предательство. Как будущая глава клана, я не могу закрыть глаза на это. Мисао-сан, остановитесь, пожалуйста! Ваши слова мне безразличны. Выбора нет. Явись, Энрайха! Эй-эй! Что это вы задумали? Брат! Казума! Зачем пожаловал? Вручить находку. Какую находку? Врешь! Аяно, Мисао лишь хотела убить меня. Тебе или Канаги это никак не навредит. Послушай, как член Канаги, я не могу оставить такое без внимания. Не понимаешь? Не понимаю. В любом случае, тебя все это не касается. Оставь ее в покое. Что ты вообще несешь? Она пыталась забрать твою жизнь. Оставим все как есть, попробуй снова. Не волнует? Да почему? Эта девочка меня даже поцарапать не может. Бесполезно! Неужели не понимаешь, Мисао-сан? Он маг гораздо высшего уровня, чем ты. Почему? Почему? Ты убил моего брата, Такия! Моего брата! Любимого старшего брата! Доброго старшего брата! Единственного из всей семьи, кто заботился обо мне! Скажи мне, почему моего брата? Почему его? Мисао, ты должна стать сильной, чтобы выжить в одиночку. Нет, брат. Я не одна. У меня есть брат. Мисао. Я тебя никогда не прощу. Никогда. Обязательно найду способ отомстить. Попробуй. Брат, Подожди, Казума.
Чего ты желаешь? Может, смерти? Или мести? Или обрести силу? Все сразу. А ты жадная. Хорошо. Я выполню твои желания. Ну же, взгляни сюда. Что? Что? Пусть начнется. Да, ангел мой. Релиз подготовлен командой RG Animax при поддержке anifilm.tv. Перевод Фаренковский, оформление Химик. Роли озвучивали Моса и Константин. Тайминг Doom 13. Работа со звуком Pro Gamer. Озвучено в 2013 году для бесплатного ознакомительного просмотра, не для продажи. До новых встреч! Говоришь, что я помеха? Казума, ты идиот! Да будь ты хоть на волосок от смерти. Не дождешься моей помощи. Это необычное пространство. Не говори мне, что я была приманкой. Так ты использовал меня? В следующей серии «Печати ветра». Цена силы. Мисао, даже я вижу парящих духов вокруг тебя.